Здравствуйте, дорогие подписчики! Приветствую вас на канале на халяву с AliExpress. И сегодня у нас обзор средства против храпа. Как оно правильно будет? Шнорестопер. Шнобель. Наверное, Шнобель. Так, стоит оно 2000 рублей в России. О чем тут пишут? Качество жизни зависит от сна, а спокойный сон вам поможет обрести антихрап Шнорестопер. Проблема со сном сегодня превращается в глобальную эпидемию. Вот так вот. Принцип действия антихрап-штопер. Прибор для борьбы с храпом – это уникальный аппарат, похожий на наружные часы, который призван бороться с храпом и при этом не нарушая сон. Принцип работы прибора основан на электрических импульсах. Прибор имеет биосенсор, который запрограммирован на звуковой одинаковой частоты и посыл 5-секундный импульс. Каждую ночь ваш организм постепенно привыкает к здоровому сну без храпа. Понятно, эксперименты что-то тут доказали. Не знаю, как все это правдоподобно, но штучка набирает популярность. Как всегда, отзывы. И, конечно же, 2000 рублей. Но, как всегда, не расстраивайтесь. Мы купим это в десятки раз дешевле. Шнорестопер против храпа. Успей заказать. Вот он наш Шнорестопер храпер. Шоне Go Away. Новый наш смарт-чехол, антихрап, пробка браслет, устройство поможет храп, блокатор храпа. Прошли пробки, инфракрасный интерактивный антихрап. Вот так вот он выглядит. Ремешок. Одна батареечка. И стоит он 343 рубля. Вот так вот. Вот так вот можно покупать в десятки раз дешевле. Ссылка на данный девайс будет в описании. Покупайте по ссылке. Покупайте дешево, подписывайтесь на мой канал. Если что-то интересное вы хотите найти, пишите в комментариях, я помогу вам найти. Это в десятки, а то и в сотни раз дешевле, чем продают у нас в России. Все, пока-пока, ставьте лайки, до новых встреч.